Так, привет, сейчас я вам расскажу о швейцарском ноже, вот таком вот замечательном швейцарском ноже. Нож очень хороший, значит. Это мои остальные ножи. Не смотрите на то, что, вы слышите по голосу, мне 13 лет всего. Не думайте, что я не разбираюсь в ножах, я просто огромный фанатик ножей. Сейчас я вам расскажу о швейцарском ноже. Вот, значит, в целом нож очень хороший. Эта модель, в ней содержатся практически все классические лезвия. Можно сказать, как швейцарский чемпион, только нету лупы, плюсовой отвертки и ножа для рыбы. Так, что значит есть? Малое лезвие, большое лезвие. Очень острые, как бритва. Потом, значит, напильник. Ногти им пилить. Вообще один раз чикнул и все, нет ногтя спилил. Так, пластмассу, доску, там что-нибудь подпиливать, там пластмассу, там заусенцы какие-нибудь на пластмассы. Железо так себе пилит, но для других целей хорошо. Пила по дереву, очень острая. Один раз, когда закрывал, по пальцам попал, довольно-таки сильно пробил. Пилит хорошо, небольшие досточки, палки, бревна, конечно, и не попилишь, но хорошая пила. Ножницы, тоже замечательные ножницы. Ногти вообще только так стригут, на бумагу только поставишь, вот так просто не чикая ведешь, они режут. Так, потом вот такие типа плоскогубцы небольшие. Маленькие гвоздики, там что-нибудь гнуть, небольшое железное, нормально. Кусачки тут даже есть. Только для очень тоненькой проволоки. Потом две открывашки для бутылок и для консервных банок. На них есть плоские отвертки. На обоих. На одной такая широкая, на другой маленькая. Так, значит, штопор. Хороший, толстый, широкий. Не гнется, главное. Потом такой вот скребок. Довольно-таки, кстати, острый. Так, там штукатурку сошкребать там. Или просто там деревяшку пошкребсти. С пластмассы краску. Очень легко сошкребсти. Потом, значит, еще один скребок. То же самое, только поменьше, на конце отвертка. Потом, значит, такое вот непонятное лезвие. Швейцарский крюк называется. Вот. Вот такой крючок. Это, так сказать, много чего им сделать можно. Я им лично ношу пакеты. Взял за нож, и удобно, и несешь. Так, и шило с дырочкой для шитья. Так, вот оно острое. Вот тут дырочка. Так, это я тут уже к кольцу прилепил. И вот в рукоять входит, набойки пластиковые, точнее, вот такая зубочистка. Зубы я, правда, не чищу. Обычно я из ножа грязь его так достаю. Потом, значит, тут вот, значит, пинцетик такой хороший. Так, он там заноза вытаскивает, заусенцы щипать, брови можно. Так, и где штопор, здесь такая маленькая дырочка, и ее такой вот, типа, такая булавочка вот вставляется в эту дырочку. Вот сюда. Так, вот, в целом лезвие я рассказал. Хорошая вот эта модель ножа. Основное все есть. Но есть ножи, в которых, швейцарские фирмы Victorinox. Кстати, это же фирма Victorinox, я не сказал. Есть этой фирмы ножи, в которых и по 30 лезвий. И с часами в рукоятке, и с фонариками, и с флешками, и с MP3 плеерами даже внутри.
Но мне такие не нравятся. Мне просто нравится классический нож с много лезвиями. Не, ну конечно, с 30 лезвиями было бы неплохо, но он вот такой вот ширины. Так, значит. Вот такой нож. Значит, можно отдельно приобрести такую отвертку малюсенькую, которая в штопор вкручивается, которая сюда вот суется шариковую ручку. Не знаю, сюда не подойдет, нет. Но я вот собираю ножи, коллекционирую. Ну вот, и сюда выложил такие свои некоторые, ну китайские, не, ну вот только один китайский, здесь такой нож. Остальные все вот русские такие вот плохие вот ножи. Вот они, значит, такие. Вот тоже хороший охотничий нож. Кто руки сделал? Так, это бразильский. Такой. Ну, правда, фирма не очень качественные ножи делает. Дешевые довольно-таки. Вот. Ну, швейцарский нож мне, конечно, очень сильно понравился. Хочу еще приобрести несколько моделей. А в особенности хочу швейцарскую карту. Такая карточка пластмассовая, шириной там, по-моему, 5 миллиметров или 4. Размером с кредитную карту. В ней там ножницы, там достаются пилочки, там всякие зубочистки. Ножик оттуда достается. Ну вот, значит, кого заинтересовало мое видео, вопросы там по нему, там, кто хочет что-то узнать о швейцарском ноже. Я на самом деле очень о них много знаю, историю создания, все, комплектации разные. Вот. Ну, можете выйти на меня через YouTube. Потом сниму, может быть, второе видео, когда куплю еще один нож. Ну, в общем, я доволен таким. Хороший нож. Такой замечательный. Очень качественно сделан. Все вытаскивается легко. Цена. Да, цена. Забыл про самое главное. Вот эта вот модель. Вот эта вот модель, значит, стоит 2000, да, 2100 рублей. Ну, самые дешевые, в которых просто одно лезвие, например, и там, штопор по 450. По 400 даже, возможно. Ну, и это офицерский нож, 91 миллиметр длина. Ну, всего ножа. Есть еще солдатские, они 110 миллиметров. Там довольно более большие инструменты, но, конечно, такой я вот и думаю сейчас купить. Там, с пилой и с лезвием, со штопором. Мне просто пила, штопор, пила, лезвие и напильник там только большие, а все остальное, как и в таком ноже, не очень смотрится в такой большой ручки, такие маленькие. И он гораздо дороже. Вот, значит, это модель 1.3773 Handman. Вот, хорошая модель. Ну, конечно, лучше, но рублей на 200 дороже Swiss Champion, швейцарский чемпион. Там еще упа, просто плюсовая отвертка и нож для рыбы. Ну, в общем, таки нож хороший. Мне он больше нравится, чем Victorinox фирма, больше нравится, чем Wenger. Не знаю почему, но в Wenger много лишнего. Они
там много, ну, не объединяют, а добавляют только лишнее. Например, для чего держатель гаек, как его назвать, если есть пассатижи, ими можно гайку хорошо взять. Или для чего отдельно линейка, если его можно нанести на лезвие. Как, ну, на рыбном ноже. Ну, у меня здесь такого нет. Вот, значит. В принципе, видео закончилось. Жду приятных комментариев. Не судите меня строго, как так сказать, обозревателя ножей. Ну, в общем, такие вы увидели. Ну, узнали описание швейцарского ножа. Все, до свидания.